differ from the sterilization that it's the low temperature than the 100 degree of the centigrade. So it's about a relatively mild heat treatment in which food is heated. And the operation in the food processing can be used to destroy enzymes and relatively heat sensitive microorganisms. Yeah. So we are know that by the sterilization we try to totally destroy the all of the microorganisms, but by the pasteurization we just can decrease the amount, right? And inactivate some kind of the enzymes. So it will be depend on the temperature of the pasteurization. So kind of the thermal parameters of the pasteurized, it's about 63 degree of the centigrade for 30 minutes, and as the more the temperature, so the less the time, of course. Yeah, so you can see about the temperatures and the time. So when we said the pasteurization is the lower temperature of the below temperature of the 100 degree of the centigrade, but we can see there is this temperature, right? 1 degree of 10 or 100 degree of the centigrade, but you should see the time. So it's the millisecond. Yeah, so it's just a millicontact contact with this temperature. So it means in your product it will be less than 100 degree of the centigrade. Yeah, so that's why it explain why this parameter is included in the pasteurizing. And the pasteurizing nowadays it's mostly about the milk products and dairy products because of the existing a lot of enzymes in this product. Okay, то есть в самом молоке существует очень-очень много ферментов, и именно вот эти температурные режимы нам диктуют, с каким ферментом мы имеем дело, да, что мы хотим в итоге получить. So, for the others products, это если будет в виде соления, там разных видов продуктов, там, конечно, этих естественных ферментов, да, там меньше, поэтому именно вот эта пастеризация так и закрепилась за молоком и за молочными продуктами. So, for each all of these regimes of the temperature, existing kind of the enzymes that we are inactivated. Yeah, so we are targeting on all of this, and as a method can be detected or the prevent to enzymes, and as a control we can see the presence of them. Yeah, то есть в молоке по природе существует очень много энзимов, которые один из них может отвечать за там скопление сливок, например, если вы сырое молоко оставите без никакой термической обработки, увидите, что сливки собираются на поверхности, да? Потом есть энзимы, которые отвечают там за окисление, окисление, за вот эти за скопление белков, жиров, там за распад сахаров и так далее, да, то есть и все эти ферменты, конечно, имеют разные температуры денатуризации, поэтому мы смотрим, на что
мы больше ориентируемся. Если у нас это обычное молоко, в котором мало содержания масла, жира, то есть стандартное, тогда мы там применяем вот этот 63 градуса for 30 minutes. Если же это сливки или долгого хранения молоко, да, мы знаем, что пастеризованное молоко хранится всего целые до одной недели или до двух, да. И опять-таки теперь от зависимости от жирности молока, если это обезжиренное молоко или 0,1-5%, 2,5% или 3,2% и так далее, да, до 6-10% это у нас считается молоко, дальше уже сливки. Поэтому the content of the fat in milk will be depending on the depend on the temperature of the processes. Yeah. So because of the heat the fat temperature, it deserves more temperature than in a milk which is have the lower content of the fat. So that's why there exists a lot of kind of the temperature regimes. So depending on which product we are working or what the target of our what the purpose of the our pasteurization, yeah. Потому что в некоторых продуктах возможно только инактивация или же долгое хранение, там, или после этой обработки возможно сепарирование сливок и так далее. Поэтому existing for all of this purpose kind of the regimes that you can see now in this table. И время, конечно же, очень разное. So for bacterial growthing, so kind of the thermoduric microorganisms or thermophilic, то есть по названию, да, видите, что они более термостабильные, да, микроорганизмы бывают. Поэтому, опять-таки, по составу, если в составе вашего сырого молока есть какие-то термофильные, конечно же, ваша температура 63 не подойдет, поэтому там потребуется более высокая температура, да. But if it is psychrophilic temperature, psychrophilic microorganism, so there is can be allowed the low temperature of the using. Да. И про пастеризацию, как мы сказали, so it's the just decreasing the amount of the microorganisms, and здесь опять-таки применяется метод детекции фермента, да, потому что просто вот это снижение количества микроорганизмов, это понятие очень такое relative, да, то есть относительно, и в каком было в начальном стадии содержания этих бактерий, вы можете не знать, и в конечном итоге вы даже не сможете, насколько эффективно прошла ваша пастеризация или нет. Но так для этого и как раз-таки берется вот этот инактивация энзимов, для того, чтобы проверить, не было ли каких-либо ошибок в этом, да, потому что вы понимаете, что пастеризация там не в литрах, не в миллилитрах, и далеко не
там до 10 до сотни литров молока, может идти речь о тоннах, да? Поэтому вы должны проверить во всем этом количестве, поэтому вам точная цифра, точный какой-то индикатор, который бы вам подсказал о том, что пастеризация прошла успешно. И поэтому детекция этих ферментов вам как раз таки дает более точное определение тому, что как прошло вот эта ваша пастеризация. А когда идет уже речь о стерилизации, там, конечно же, вы уже смотрите уже на количество, да, то есть потому что сам конечный итог вашей стерилизации – это уничтожение, скажем так, 100% бактерий. So that's why can be targeted as a targeted the amount of the microorganisms. И вот эта эффективность пастеризации иногда тоже рассчитывается на количество, то есть по количеству бактерий, там, конечно же, никогда не будет 100%, так как это не стерилизация. Там может быть, например, если было до 10, до 100 тысяч бактерий, оно может уменьшится до 10 тысяч, до 1000 и не больше. Да? Это уже как бы ряд этих бактерий уничтожился, это уже плюс для пастеризации. То есть это щадящий такой режим. И насколько вы понимаете, что при этих температурных режимах, как 63-75, да, если вы дома попробуете, у вас как будто, ну, скажем так, как полусырое молоко. И у вас получится как native milk, да, вы уже чувствуете тот естественный запах и вкус молока. А после стерилизации, конечно же, там происходят огромные вот эти изменения в структуре как и протеинов, и других частиц молока, поэтому там, конечно же, могут происходить колоссальные изменения. Так. So it's the about the high temperature, short time HTC, и наши асептическое, да, молоко в тетрапаке, там всегда УХТ, Ultra High Temperature, то есть там очень высокая температура, которая достигается, как мы с вами уже говорили на прошлых занятиях, да, снижением давления мы можем поднять температуру, или же обратно, то есть мы можем регулировать, потому что у нас молоко имеет точку кипения, да, более близко к жидкости, как вода, поэтому все, что boiling, we understand that it become to the steam, so it's not possible to increase the temperatures. What is the seeing here? Yeah, so it's the 135 degree of the centigrade, it's the very high temperature for the liquid as a milk. Yeah, so it's impossible. So of course we should have the a certain pressure to для того, чтобы достичь этой температуры. So kind of the equipments using for method of the UHT. So it can be plate heat exchanger. Да, это такие виды
пластинок, на котором вот это более высокая температура, и по поверхности проходит молоко. То есть все, что на поверхности, получает достаточное количество времени, и вот эту температуру достигает вовремя, и успевает уже дальше, когда уже проходят вот эти пластинки, они уже охлаждаются, да, то есть тем самым не подвергая долгому воздействию температурного режима. Например, в домашних условиях, когда мы варим молоко, да, мы, например, в кастрюле это все доводим до точки кипения, то есть у нас начинает там кипеть. It's about 100 degrees of the centigrade. И, конечно же, мы все это не сможем мгновенно охладить, да? Что, конечно же, плохо для качества молока. А для производства, конечно, это непозволительно, поэтому они стараются, как только достигает вот эту температуру нужной, они охлаждают, да, снижают. То есть по этой таблице, как вы видите, например, 89 degrees of the centigrade, вот он достиг, молоко достигло вот этой температуры for just one second, да, то есть после одной секунды воздействия этой температуры, как, ну, то есть как только он достиг, он должен потом сразу охладиться, да, и это делается еще для того, чтобы вот эти каменные, молочные камни не образовались на поверхности. И в домашних условиях, да, когда мы в кастрюлях варим, мы видим, что внизу там есть уже сваренные вот эти белки, что является как бы потери, да, потери белков и так далее. И если не достичь за это короткое время и не охладить, то же самое будет на производстве. И теперь представьте, если из каждого литра, да, будет столько оставаться молочных камней и там сваренного белка, тогда из тонн там вообще будет очень много потерь, да. Поэтому именно вот этот процесс тщательно проверяется и старается достичь охлаждения мгновенное. Так вот, after plate heat exchanger, it comes to cooling, and we can see the short time of the thermal processing. Then exists holding tube. It's sized to ensure the correct treatment time is achieved. Yeah, то есть поддерживающие, скажем так, тюбики. Там набирается определенное количество молока, нагревается, и мгновенно все это выливается, и уже собирается следующее количество. Ну, как бы, скажем так, посуда, да, которую собирает. Is holding tanks for storage of the raw or pasteurized milk. And balance tank is assist maintaining full flow and to take returned milk if temperature not achieved. То есть после того, если на индикаторах, да, показывают, что в этом пастеризация прошла неправильно, тогда, например, когда у вас запущено вот это полностью 10 тонн молока, и вы видите, что где-то в середине произошел сбой, да? Теперь, чтобы устранить этот сбой, то есть будь это только литр, вот 10 миллилитров молока, да, для тонны, и если там не обработано и останется какое-то количество энзимов, конечно, он повлияет на все качество, на общее количество этого молока. So that's why exists balance tank, который балансирует, да, то есть он детектирует вот эту ошибку, и вот это количество, которое было там, он возвращает куда? В сырое молоко, для того, чтобы он прошел еще раз этот процесс.
То есть не запуская туда, где уже у вас пастеризованное или обработанное молоко. Так, и это как раз таки, видите, type of the digital technologies, да, то есть у вас само по себе проходит пастеризация, у вас там есть control point, да, as a balance tank, и он регулирует вот этот процесс для того, чтобы не произошел сбой, и вот этот необработанное молоко, чтобы не поступило в ваш конечный продукт. So,